Знаете, игра была очень тяжелая в плане больше, наверное, психологическом таком характере, потому что Днепр из всех команд, которые мы играли вот сейчас на весеннем этом отрезке, именно по постановке такой еще игры мне больше всего понравился Днепр. Именно по игре в атаке, по ценности картины. И концовка матча, это уже, конечно, для зрителя. Плохо для тренеров, моменты в одних ворот, моменты во вторых, ворот. и хорошо, что так закончилось. Я считаю, что мы в этом матче мы очко приобрели. Я хочу, в предыдущих трех матчах Карпаты сыграли трех на 0, Сегодня пропустили два. Если бы будут отверты, могли еще пропускать. Что стало а на вашу руку? Вы знаете, мне очень не понравилось психологическое состояние до игры. бывают такие матчи, ты заходишь в раздевалку и видишь, что это не так. Сегодня был такой момент, когда я зашел в раздевалку и вижу, какая команда как бы сказать, такая взъерошенная, может, слово такое не очень красивое. Ну, какие-то не все. И как забиваются мячи, так и пропускаются. Это нужно иметь говорю, хорошее состояние духа, такое спокойное. Защитники спокойные, нападающие спокойные, тогда все получается. Мотивации не было сегодня, не только Нет, я не думаю, что мотивация. Мне просто вот непонятно, я буду с футболистами разбираться по этому поводу. Разбираться именно, мне уже самому интересно, что произошло. В чем причина? Потому что я говорю, что на протяжении недели ни к одному из футболистов не было никаких вопросов вообще. То есть на некоторые позиции меня там, я убирал между двумя-тремя футболистами на этот матч. Не возобновлено Перемонова практически дразу по параблю. Почему это? Мы хотели усилить атаку. Усилить атаку, сдвинуть игроков скажем, более атакующего звена именно опорную зону. Я вам больше того скажу, мы очень хотели выиграть этот матч. Поэтому пришлось рисковать. К сожалению, этот риск себя не оправдал. Тоже питание. На наступный матч удастся объединить психологический стан команды. С недели еще, ну не недели, мы играем в субботу, у нас практически еще пять дней на подготовку. Я надеюсь, что мне удастся достучаться до футболистов, потому что здесь в этой шестерке в первой шестерке нет ни одного проходного матча. Я вчера смотрел матчи по телевизору. Все матчи, исход матча решается либо в концовках, либо где-то один мяч. То есть говорит о том, что я раньше говорил, в чемпионате есть там две, может быть, три команды, которые по исполнителям, по всему чуть-чуть выше. Остальные все команды примерно равного уровня. И в матчах примерно равного уровня на первый, на первый план выходит команда как единое целое и готовность футболистов играть от первой до последней минуты. Отдельно взятых. Я сейчас запытаюсь. Спасибо.